Дмитрий Шепелев до сих пор не смирился с тяжелой утратой. Телеведущий никак не может забыть Жанну Фриске. Успешный ведущий по сей день пытается донести до людей, насколько важно беречь здоровье и своевременно обращаться за помощью к врачам. Напомним, артистка ушла из жизни после продолжительной болезни, которую пыталась скрыть от поклонников и журналистов. Жанна мужественно боролась с раком головного мозга больше года, но не смогла победить недуг. Нет слов, чтобы объяснить это совпадение. Сегодня, 15 июня, день, когда не стало Жанны. И именно на этот день абсолютно неожиданно, совершенно спонтанно выпала съемка на самом деле, в которой мне предстоит говорить о раке головного мозга. Говорить об этом без эмоций мне по-прежнему сложно. И все-таки случайности не случайны. Не так давно я начал прислушиваться к таким сигналам. И воспринимаю это как напоминание о том, как важно говорить о болезни. Для того, чтобы не только победить ее, но и победить главное – страх, поделился Дмитрий в сети. Последние 3 месяца жизни Жанна находилась в коме, и 15 июня 2015 года в своем доме в подмосковной Балашихе артистка умерла. Для миллионов поклонников ее смерть стала настоящим ударом. У Жанны остался единственный сын Платон. Мальчик появился на свет 7 апреля 2013 года. Сейчас он живет с отцом. На редких снимках фанаты звезды отмечают, что он сильно похож на знаменитую маму. Отец Жанны, Владимир Фриске, в декабре прошлого года решил откровенно рассказать о лечении дочери в эфире программы «Секрет на миллион». Он вспомнил, что за несколько месяцев до смерти Жанны у нее появился шанс на исцеление. Ей тогда кололи дорогой препарат. Он стоил $60 тысяч, но действия укола хватало на месяц. Вскоре врачи заметили улучшение. Опухоль начала уменьшаться в размерах, и у Жанны самочувствие заметно улучшилось. Она буквально порхала. И тут Шепелев решил остановить лечение. Он сказал, что уже ничего не нужно, что и так все нормально. В результате произошел рецидив. Вспомнил родственник артистки. Семья певицы надеялась на ее исцеление. Сама артистка даже не успела составить завещание, поскольку верила в победу над болезнью. По словам отца звезды, Дмитрий Шепелев был рядом с Жанной до последних дней, но их отношения портились изо дня в день. Телеведущий даже предлагал отдать певицу в хоспис, так как не мог обеспечить ей достойный уход.
Однажды мне позвонила жена Константина Хабенского. Оказывается, она связалась с Шепелевым, предложила ему революционное лекарство, которое могло помочь. А он только спрашивал, будет ли она такой же, как и раньше. Когда услышал, что скорее всего, Жанна изменится и не будет прежней, перестал выходить на связь. Он боялся, что она изменится, а для нас с женой было все равно, какой станет Жанна после лечения. Лишь бы осталась жива. Я начал переживать, что он ей навредит, подменит лекарство. Поэтому стал сам контролировать процесс. Поведал Владимир. Дмитрий Шепелев прекратил эффективное лечение Жанны Фрис. Также сегодня Жанну Фриски вспомнили многие ее друзья и близкие. Ее сестра Наталья оставила грустный пост в социальной сети. «Все равно не чувствую я, что тебя больше нет. Для меня ты всегда жива», — отметила родственница звезды.